Вітаю! Я продовжую розказувати про найкращих і найуспішніших фотографів України. Сьогодні це комерційний фотограф Олександр Мордере. На сьогоднішній день Олександр Мордерер – один з тих фотографів, на кому будується український фотобізнес. Але 15 років тому, коли тільки зароджувалася рекламна фотографія, Олександр починав разом з нею. А в який же шлях треба пройти фотографові для того, щоб стати найуспішнішим в Україні? Приїхав в нову студію. Можеш розказати, коли почалося взагалі а, там це вже новий етап, так, ця нова студія. Можеш почати можливо з того моменту, коли ти взагалі почав фотографувати, там, взяв фотоапарат у руки. Скільки це років було назад і з, -з, -з чого? Почав ну, мені було років 15, соответственно, це було років 20 років тому. був фотоапарат зміни в м який мені подарували на день народження. Хто? Отець, родителі. И с кого ты начал снимать? Я думаю, это не сразу были девчата, да, не Нет, это были виды из окна. Но уже лет к годам к 17 я уже фотографировал «Зенитом». Это уже было таким начальным бизнесом. Я фотографировал детей во дворах. Ага. А я жил на Березняках, вот, соответственно, приходил в соседние дворы, предлагал фотографировать детей, садился возле песочника там, или какой-то игровой площадки и просто фотографировал детей там, несколько часов, а потом записывал адреса родителей, приносил На дом фотографии, если не хотели, они могли их купить. Таким образом, я зарабатывал на уличитель, на следующий фотоаппарат, на первый свет. Це не предмети, не помидоры. Це якось спеціалізацію все-таки вибрав, можливо, спілкування з людьми. Мотивація була тут. На самом деле, был какой, опять же, был какой-то период, когда я брався за все виды съемки. Но чтобы не предлагали, я, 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 там, это были интерьерные съемки, это были э, какие-то очерки, это были репортажи, это, я, я достаточно много снимал э, концерты. У меня никогда не было первого менеджера, к сожалению. То есть я, может быть, и рад бы, но я не сталкивался с человеком, который мог бы быть э, моим первым менеджером. А, и я, у меня был другой принцип, я так вот кирпичик, кирпичик, кирпичик. Я считаю, что это правильно, по крайней мере, это правильно для меня. Основные принципы там по структуре на твоей студии зараз? А да. я всегда говорил, что мне ориентир на коммерческую фотографию. Да. и, и, и из, а, ранее я говорил, что был период, когда фотограф делал все, а все хорошо делать нельзя. Поэтому у меня в студии 8 человек, да, вот помимо меня еще 7 замечательный ну, арт-директор студии, стилист, дизайнер Татьяна Рублева, это два ассистента, один из них работает у меня уже 7 лет, это Дима Баранов а -а -а. и э, с год Саша Нефедов. Это два продюсера Андрей и Аня, которые сняли с меня бумажную работу, нанесли написание смет, общение с клиентами, все согласования. И это Валя люсер, которая уже там лет 10 наверное, занимается моей бухгалтерией. Считается за съемка, какие жанр ты больше серед всего твоего портфолио, да, Я ее называю коммерческой, на самом деле это не вся коммерческая съемка, это коммерческая съемка, связанная с людьми. Но там тоже три разных направления. Это рекламная съемка, это а, журнальная съемка, это частные фотосессии и добавляется все активнее я этому рад что мы можем этим заниматься. И <смех> <смех> вот это ну, то, что я называю, не знаю сколько правильно, арт-проекты. То есть <laughs> это проекты, которые инициируем мы сами, делаем как хотим. Я могу себе позволить там 3-4 дня в месяц уделять а, и вкладывать как какие-то деньги в проекты, которые бы мне нравились. Я недавно упоминал Таню Рублеву. Она, как директор, она <laughs> придумывает проект, она их прорисовывает. А она делает какие-то наброски, у нее там скапливается какое-то количество материала, когда у нас есть свободное время, она их поднимает, мы их обсуждаем. Если у нас есть такая возможность, мы их реализуем. Я достаточно часто отвечал сам и слышал ответы других фотографов во время интервью. О том, можно ли что-то новое открыть, снять угу. а в современной фотографии, будь то фотография Нью или коммерческая фотография. И мне не расходится, кто-то говорит, что можно, кто говорит, что нельзя. Я сам в зависимости от настроения говорю, если там хорошее, то да, конечно, можно, если плохое, все уже снято, ничего нового придумать нельзя, интересно интересно. Нам нравится делать не отдельные снимки, а серии. Серии на это. 10-12 сюжетов. Такие проекты, они Жизнь. уникальны. Да? Если вот угу. отдельно каждый кадр не могу сказать, ой, девушку с бокалом снимали, Жизнь. ой, девушку сверху снимали, то вот это вот такая мини-новелла, если так угу. можно сказать, я считаю, что она угу. ну, уникальна. Опять же, мы не боремся для того, чтобы угу. сделать что-то новое. Да? Угу. Мы просто... Хочется, чтобы это было больше, больше свое. Я немножко оператор, по крайней мере, по образованию. И Много взаимодействий я взял исконочную схему. То есть в идеале, в идеале, наверное, фотограф это и есть. И режиссер, и оператор mm -hmm. в одном человеке. А какие замовники, які дозволяють повністю работать те, что хочешь ты и твоя команда? Чи є такі в Україні в рекламном? Есть. Є, є. <клісті> есть, <клісті> это в основном касается региональных клиентов, у mm -hmm. mm -hmm. них уже есть необходимость себя рекламировать. Но у них нет бюджета обращаться в крупные агентства. Но необходимость съемки есть, поэтому они нам говорят, что мы видели там ваш сайт, мы там слышали, о вас мы вам доверяем, у нас есть там бюджет, придумайте нам uh -huh. что-нибудь. И мы сами придумываем, там согласовываем непосредственно uh -huh. перед съемкой идеи, если нравятся, мы их реализуем. И, я и... на самом деле не знаю, есть ли у меня какой-то стильный. У меня ощущение, что у меня фотографии разные, хотя вот я часто слышал, что мне говорят, что ну, послеживается стиль. Я, я, я просто не могу этого не оценить. Мне нравится заниматься фотографией. Я хотел бы, чтобы э, в Украине все-таки э, возник фотобизнес. Mm -hmm. мы, мы, мы как бы все время к нему приближаемся, но, по-моему, это еще нельзя называть. А фотобизнес это... Ну, еще во многом между собой. Mm -hmm. а, мне хотелось бы вовлекать, не привлекать сюда клиентов с там, с востока и запада. Но ну, на самом деле вот это глобальная идея. может быть, немножко нескромно, хочется делать то, что хочется делать, это максимально хорошо, и еще за это получать деньги. Давай, ну, чем больше, тем лучше. Не потому, что мы жадные, а потому, что современная аппаратура, к сожалению, ну, стоит несоизмеримо с гонорарами фотографов в Украине.